Власне, що Бартош мав на увазі, ми вирішили спитати його самого. Я він в нас на зв'язку. Ми правда з технічних причин перепрошую, мусимо говорити по російськи просто тому що ми не впевнені, чи ми витягнемо а, польський переклят синхронно. Отже, а... доброе утро, фан Бартош. Як ви утро. нас чу як ви нас слышите? Все про що я варту? Та що вимілі віду коли от говорили? Przede wszystkim ja was dziękuję za przygłoszenie na program. Ja chcę powiedzieć przede wszystkim, że ja bardzo żale tych słów. Ja nie chciałem nikogo obiecieć i unieruchnić. Ja po prostu chciałem powiedzieć, że Ukraińcy w Polsce bardzo ciężko pracują. Często prosto jak, jak roboty. Я их очень уважаю, потому что 25 лет назад я сам работал на Западе простым рабочим. Я знаю, как это, как это тяжело работать в чужой стране, вдали от дома и семьи. Но я знаю, что я высказал просто глупо, поэтому от своей души я прошу вашего прощения. Ну, я думаю, Юля вид э, с, с, от, от лица украинских женщин прощает или нет, Юля? Ну, как на самом деле видит? мы как ведущие утренней программы вас очень понимаем, поэтому. Ну, поскольку не... утром, утром, ну по себе мы знаем, иногда мозг немного спит, <плес> и ты говоришь быстрее, чем успеваешь сообразить, что это было. Да. Ну, я, вы знаете, вы э, работаете по э, утро утренней телевидении, да? Вы знаете, как это в прямом эфире. Люди говорят глупые речи, просто. Я, я знаю, что я сказал, сказал глупо. Я хотел сказать что-то другое, но сказал то, что сказал. И после, я, я уже не знал во время программы, я не знал, что я сказал. Я не понял, что я сказал. Но после программы меня позвонили друзья. Из Польши, и тоже мои украинские друзья. И когда они меня спрашивали, что, Бартек, что ты, ты дурак, что ты сказал? Я так... Dwa часy pośle programy, ja już napisał e, prościenie po internetu i teraz błogodarzył was, że ja mogę to, to samo powiedzieć w waszej programie. Спасибо вам большое. Я хочу сказать, что люди, у которых есть чувство юмора, наверное, нормально это, это все восприняли, так как, ну, по крайней мере, уже в интернете появилось много разных там картинок и, и, и заявлений. Ну, шутки разные. Я хочу сказать, что уже некоторые здесь сравнивают, ну, Нарисовали украинскую женщину и сравнили польских женщин, например, которые работают в Германии. Ясно. Я работал в Германии. Я тоже работал в Германии. Я знаю, как это, что это означает. Я тоже хочу вам сказать одну речь. Семья моей матери из Украины. Но немного людей в Польше это знают. Но, но я, если бы не война, я бы родился в Украине. Ну, от, отримали ще сенсаційне зізнання на кінець. Отже, пані Бартуше, дякуємо так рано пан. Що ви так утром рано встали і взяли участь в нашій програмі. Спасибо вам большое, хорошого дня. Хорошого дня, спасибо. Дякуємо вам.